СК «Днепр-1» сделал еще один уверенный шаг на пути к мечте. Похоже, создать проблемы команда Дмитрия Михаленко в оставшихся до конца сезона матчах может только сама себе. Отцепив в минувшем туре харьковский металлист, спорткубовцы не стали купаться в лучах триумфа и без особого труда разобрали на запчасти прибывший в город на Днепре агробизнес. Тот самый агробизнес, который обыграл команду Михаленко в золотом матче чемпионата второй лиги. Нет, не напомнили. У нас есть более важные задачи, чем заниматься местью какой-то. У нас есть цель, которой мы должны идти целенаправленно и не рассчитываться по старым долгам. За нами есть группа преследователей, которых мы должны держать на расстоянии. Это самое важное. Главный тренер хозяев поля не стал экспериментировать с составом на матч против аутсайдера, сменив лишь правого защитника Романюка на Чебатаева. В остальном состав на данный момент, что ни на есть, боевой. Те, кто обыгрывал в Харькове металлист, но вышли на поле, что лишний раз подчеркивает, приключения лидеру чемпионата не нужны. Главная цель превыше всего. Гости удивили уже на первой минуте, когда Юрчуку пришлось страховать партнеров по обороне выходом за пределы штрафной площадки. На этом стартовый запал агробизнеса иссяк. Более того, уже на четвертой минуте Днепр-1 вышел вперед. Это Логинов после передачи Загальского в своем фирменном стиле вколачивает мяч в сетку ворот Панченко. 1-0. Помнишь что ты, когда забивал последний раз? Да, это последняя игра была первого круга. Зирка здесь я тоже головой забил с углового. И тоже Зага подал хорошую передачу, и я забил. Открыв счет, хозяева продолжили спокойно контролировать игру без особых намеков на остроту в атаке. Лишь на 36-й минуте Снежку удалось нанести удар, но в этом эпизоде Александра подвела точность. А уже спустя 4 минуты дня 1 довел счет в матче до комфортного. Кузык в дуэте с Когутом сделали все для лучшего снайпера первой лиги и лучший игрок прошлого тура по версии ПФЛ забивает свой 12-й мяч в сезоне. Станислав, ну, во-первых, с победой и индивидуальные все-таки достижения есть. Ребята шутят, значит, в команде все в порядке. Сегодня перед матчем пришел приз от ПФЛ, лучший игрок. И, наверное, все-таки эта футболочка тоже где-то хорошая мотивация для того, чтобы не подпускать к себе лидеров в турнирной гонке. Как ощущение у лучшего снайпера и, в принципе, как твоя форма игровая? Потому что впереди очень важный матч. Да, нормальное ощущение. Выиграли игру, все хорошо. Преимущество владели, ну, обогрет если об игре сказать, то быстрый гол помог, наверное, для уверенности. А то, что там футболочка 19-го тура, ну, это хорошо, тоже такой бонус, но если почаще буду Буду такие футболочки дарить, то это только плюс. Очень много сегодня авторов голов, наверное, опять же, за какой-то футболочкой 20-го тура гонялись. Или же, скажем так, эти моменты уже на втором плане? Да, это, наверное, как приятный бонус. Там, не мы определяем, определяем. Люди, эксперты, которые за нами следят, они определяют. Главное, что эти голы приносят результат и пользу команде. Это самое главное. Завершался первый тайм плотным ударом Байчука, но тут уверенно сыграл Юрчук. Надежно сыграл голкипер и в дебюте второй 45 минутки, потащив сферу с девятки своих ворот, за что Валерий и получил лестные отзывы болельщиков после матча. Ноль в графе СК Днепродин, это говорит также и о действиях вратаря, и несмотря все-таки на то, что соперник вроде бы невысокого класса, сегодня у тебя была работа. О чем это может говорить? Партнеры все-таки давали тебе практику перед важными матчами? Да нет, просто мы проводили больше время на чужой половине поля, и при потерях было тяжело, когда они выбегают в контратаках. Но мы, в принципе, это разбирали, поэтому ничего страшного, я считаю, что это наша работа. «Днепр» полностью доминировал на поле и, как говорится, гол назревал. Но ни передача Назаренко на Кулеша, ни скидка Кузыка на Загальского, плотный удар которого лишь со второй попытки накрыл Панченко, так и не привели к очередному взятию ворот агробизнеса. Но кто ищет, тот всегда найдет. Реактивный Назаренко убежал от опекунов, казалось бы, мог решать сам, но защитник агробизнеса решил, что вновь пришло время забивать Кузыку. Орес второй матч к ряду, и это 3-0 на дне арене Орест в Харькове ты сказала, что абсолютно без разницы, кому забивать. И, судя по всему, твои слова действительно подтверждаются делом. Забил в Харькове, забил здесь. О чем это может говорить? Тут как бы тяжело сказать, о чем это может говорить. Я думаю, что прежде всего это хорошая игра, хорошие взаимодействия, хорошие взаимопонимания с партнерами. Поэтому я очень счастлив, что получается забивать. Дай Бог, чтобы так дальше продолжалось. Пока агробизнес приходил в себя, хозяева порадовали публику еще одной результативной атакой. Кулиш и Кузык явно посчитали, что Когут также наиграл на гол в этом матче. Игорь был не против, установив окончательный счет 4-0. Мне важко про что-то говорить. Мне тяжело что-то анализировать. Потому что можно проиграть матч. Можно проиграть его. И где-то в чем-то тренер может увидеть какие-то певні моменти позитивні. Сьогодні я не побачив взагалі ніяких позитивних моментів. Все, що було сказано футболистам, ніхто нічого не виконав. Тому я дуже незадоволений. Ще раз вибачаюсь перед нашими вболівальниками, людьми, які дивились цей футбол. У мене немає слів. днепр парадин спокойно довел матч до финального свистка. Понятно, что в пресс-руме тренеру хозяев было куда легче своего визави общаться с представителями прессы. Тяжелая игра, может, по счету кажется э, по-другому, но э, до забитого мяча было непросто. И момент был команды противника э, хорошо, мы без первого же стандарта забили гол. И потом, я думаю, уже хорошо использовали то, что команде противника нужно было отыгрываться, немного раскрываться. Во втором тайме это особенно явно было видно. И я думаю, после третьего мяча уже игра была сделана. Ну понятно, соперник по классу все-таки ниже. Это говорит и турнирная таблица, и сегодняшняя игра. И тем не менее, сегодня даже после 2-0 Дмитрий Станислав все время был у бровки, все время вас подгонял и успокоился только после третьего мяча. Казалось, что команде все-таки тяжеловато по скорости это физика, и пока команда не готова еще полностью или после Харькова все-таки очень много сил. Да, я бы не сказал, что полностью не готова. Я считаю, что мы двигались достаточно неплохо, да, где-то пропускали те контратаки, которые как бы не должны были пропускать, но я думаю, что это было где-то связано может со счетом, где-то может чуть-чуть был какой-то расслабленность, но как бы такого Будем стараться, чтобы такого не было. Надо быть сконцентрированным с начала матча до 90 минуты, выполнять установку тренера и придерживаться плана на игру. Счет на табло красив, но весенний футбол действительно штука особенная. Так что в Днепре явно осознают – работы непочатый край. Результат приятен, но есть моменты, которые требуют шлифовки и время. Время, которого всегда в обрез. Тяжело, нет удовлетворения полного игрой, тяжело говорить о том, что бегут они, не бегут. Мне кажется, больше проблемы связаны с принятием решений и с быстротой мышления. Вот это, вот, мне кажется, основная причина. Потому что во втором тайме и бежала команда, и создавала моменты, и выбегала в контратаку. А в первом тайме, я думаю, была проблема слишком медленно. Мы передавали мяч, слишком медленно принимали решения, особенно в переходных фазах, когда можно было делать быструю атаку, ну и технический брак. Поэтому говорить о том, что есть полное удовлетворение игрой, я бы не стал. Нужно все-таки трезво оценивать, да, счет хороший, счет комфортный, но играть мы должны лучше. Конечно, приятно сделать хороший отрыв, поэтому будем стараться двигаться в том же направлении, показывать хорошую игру и в каждом матче набирать чем больше количество очей, чтобы комфортно закончить чемпионат. Уверенно, по результату начав сезон победами над металлистом и агробизнесом, Непородин переключает все свое внимание на два сверхответственных матча. 3 апреля в чемпионате на выезде с Волынью и 7 дома в четвертьфинале Кубка с Полтавской Ворсклой. Непростой выезд в Волынь, не чужая для тебя команда. Очень скучно там, наверное, все-таки будет без Виталия Владимировича. И, тем не менее, готова ли команда на бой, потому что там будет совсем другой футбол. Я думаю, что там будет не намного грустнее, чем в Харькове. Ну и, естественно, с Волынью достаточно хорошая команда. Я, наверное... Жду этот выезд, мне будет приятно сыграть на том стадионе. Но мы будем настраиваться сейчас завтра. Тренировка утром, восстановимся. Будем настраиваться на победу, потому что мы только за победой туда будем ехать. Впереди Волынь, впереди Ворскла. Как ты чувствуешь силы вот в начале весны, в начале вот этого сезона? Сам себя настраиваешь на более ответственные игры? Я себя на все игры, потому что очень тяжело было после травмы начать играть заново. Поэтому... Еще тяжело, но вроде пришел в себя. Надеюсь, что и в следующих матчах буду забивать. Это как бы... Ну, соперники, да, хорошие, и волынь, и ворскла на кубок. Я думаю, с Ворсклой тоже мы у нас есть все шансы обыграть эту Ну а насчет формы пока все хорошо чувствую себя нормально перед этим сезоном ты сказал что хороший форвард должен забивать не меньше 10-12 голов Эта планочка уже взята давно взята да скорректировал свои задачи на сезон ну 10-15 да должен нападающий забивать я как бы не останавливаюсь и 15 забить и если получится и больше хочу забить только задачу Максимально. Чем більше, тим лучше. Там з кого там надо договариваться, все-таки да, з другими ребятами. Да, Настроєння хороше отрыв, є хороше начало сезону. Поэтому на волинь ми настраиваемся, понимаем, насколько опасен этот противник настраиваемся хорошо. От, ну, ігри уже сами покажут в каком состоянии мы будем, насколько готовы к этой игре. днепр один взаимными аплодисментами поблагодарил болельщиков. Дальше пауза на выборы и вновь футбол. Новые вызовы, новые эмоции. Хочется поблагодарить болельщиков, потому что всегда приятно играть, когда за тебя болеют, когда не пустые трибуны. Поэтому будем приглашать болельщиков на каждый матч и хотим, чтобы их было все больше и больше. Холодно, понятное дело, это не металлисты. Тем не менее, люди все-таки ходят на команду. Насколько приятно, что команда все-таки имеет поддержку? Очень приятно, тем более сегодня прохладно довольно. И я хотел бы, чтобы приходило все больше и больше болельщиков. Поэтому надеюсь, что не только в премьер-лиге, а и сейчас еще у нас еще 9 игр, поэтому будут ходить, поддерживать. Валер, отрыв. Команда явный лидер чемпионата. Многие говорят, что эта команда уже премьер-лиги, но опять же не будем опережать события. Есть запах премьер-лиги, чувство премьер-лиги? Насколько все-таки вот эта мечта уже близко и займет ли команда золотые медали в первой лиге? Близко, да. Но я считаю, что у нас еще не все сделано, поэтому еще остались игры. Надо их выигрывать и с золотыми медалями заканчивать первую лигу.